Ноутбук с 14-дюймовым экраном, процессором Intel Core i7-1165G7 с частотой до 4,7 ГГц, 16 гигабайтами оперативной памяти и 512 гигабайт внутренней, возможностью апгрейдить ноутбук до 32 гигабайт ОЗУ, поддержкой двухдиапазонного Wi-Fi, клавиатурой с двухуровневой подсветкой, корпусом из металла и пластика, привлекательным дизайном, аккумулятором на 4700 мАч. И это только малая часть того, что можно прочесть в рекламе к ноутбуку под названием Ninke N14 Pro. Но как же на самом деле дела обстоят у данной модели в реальности, разумеется, я вам сейчас расскажу. Распаковка. Поставляется эта модель в черной коробке из плотного картона. На ней есть только надпись «Ноутбук», пакинг обыкновенный, в комплекте мы имеем Bluetooth мышку, Ninke, адаптер и кабель питания. Коврик для мыши неплохого качества, что удивительно, руководство пользователя и сам ноутбук. Габариты устройства 325 на 214 на 25 мм, а вес 1 кг 558 граммов. 7 обзоров в неделю выгружаю, ежемесячно разыгрываю 5 Mi Band в 7 серии за лайк, подписку и комментарий к любому видео ежемесячно. Условия конкурсов, в которых под конец иногда много, и мои контакты в описании. К слову, 11 ноября я разыгрываю еще Honor Magic 5 Ultimate смартфоны. Для моего канала это, конечно, событие. Так что подписывайтесь с колоколом. Огромное спасибо всем заранее за просмотр. Подобных китайских ноутбуков на канале уже много. Посмотрите. Тесты плюс-минус одинаковые. Для многих будет полезно. Ninke N14 Pro поставляется в единственной серо-голубой расцветке. Дизайн по сравнению с дизайном у модели A16, которая у меня уже была на обзоре, простой. Верхняя крышка корпуса выполнена из металла и нижняя часть из пластика. Корпус не марки, за что плюс. Сборка устройства неплохая, как и качество материалов. Открыть одной рукой ноутбук можно, но открывается крышка не так удобно, как на MacBook'е, разумеется. Есть мне с чем сравнить, благо MacBook на руках. Крышка открывается только на 135 градусов, на корпусе расположили зеркальную надпись Ninke, 4 антискользящие ножки, вентиляционное отверстие, 2 USB-A порта, версии 2.0 1 порт USB-A, версии 3.0, разъем на 3,5 мм для наушников HDMI, версии 1.4 разъем для питания, разъем USB Type-C версии 3.1 и световой индикатор. К сожалению, разъем USB-C не поддерживает зарядку. Далее, клавиатура без цифрового блока, но плюс, что клавиши управления курсором не урезанные. Русские буквы на борту, что удобно, как и то, что клавиатура имеет два режима подсветки, но оба режима практически одинаковые. Подсветки достаточно для использования ноутбука в темноте, ход клавиш небольшой, но ощутимый, звук постукивания не громкий, что для многих будет плюсом. Печатать комфортно и тачпад под руками не мешается. Сам тачпад разместили по центру, он небольшой, его размеры 103 на 72 мм. Тачпад с матовым покрытием, палец по нему скользит хорошо. Он имеет две скрытые кнопки, использовать тачпад для серфинга в интернете в целом удобно. Также на корпусе есть два светодиодных индикатора работы устройства, а также сразу отмечу, что сканера отпечатков пальцев нет, как и нет поддержки разблокировки по лицу. Эконом-класс. Данная модель имеет встроенную HD-камеру с разрешением 720p, механической или системной шторки приватности нет. И это нехорошо. Все-таки я привык к таким штуковинам, и пусть для многих безопасности не важна, но хорошо, когда она есть. Качество передачи видео лично меня не порадовало, но его достаточно для видеозвонков, хоть и хотелось бы качество, конечно, намного лучше. Встроенный микрофон отрабатывает неплохо, проблем во время видеозвонков я не обнаружил. Для вывода звука имеется два динамика, которые расположили на дне корпуса. Качество звука достаточно только для просмотра коротких роликов на YouTube или чего-то подобного. Да, они достаточно громкие, но для фильмов или игр я советую подключать внешнее устройство. Ноутбук оснащен IPS-экраном на 14,1 дюйма с разрешением 1920 на 1080 пикселей и матрицей BOE 092E. Экран имеет матовое покрытие, боковые рамки на 6,8 мм, а верхняя 9,5 мм. Соотношение сторон стандартное 16 к 9, глубина цвета 10 бит, поддержки HDR нет, цветовой охват 40% NTSC, 92% sRGB, частота обновления экрана максимум 60 Гц, как я люблю повторять, как у iPhone 15, яркость скромная 250 кандел на метр квадратный. Конечно же, яркости хватает для использования ноутбука в помещении, но, как по мне, можно было бы сделать стандартную яркость в 350 кандел на метр квадратный. Экран, на удивление, хорошо подсвечен, не 100% равномерно, но в допустимой норме. Углы обзора по вертикали и горизонтали 170 градусов, цветопередача стандартная, назовем ее так. Контрастности хватает, для обычного использования подобного экрана с его цветопередачей будет достаточно, а для тех, кто работает с фото и подобным, однозначно нет. Правда, вы всегда
всегда можете монитор подключить. Перейдем же к железу. Процессор установлен Intel Core i7-1165G7 с техпроцессом 10 нанометров, 8 потоками, тактовой частотой в 2,8 ГГц до 4,7 ГГц и 12 мегабайт кэш памяти третьего уровня. Кто бы мне говорил в 96-м году, что у нас будет третьего уровня кэш-память 12 мегабайт. Помните эти? Celeron 486, 386, 286. Все-таки техника улетела вперед, хотя люди этого не замечают. За графику отвечает Intel Iris Xe Graphics. За охлаждение отвечает вентилятор с медной трубкой. К слову, по нагреву ноутбук показал себя неплохо во время работы, но при этом в режиме ожидания на подзарядке он нагревался до 40 градусов в месте, где установлена память, а сам блок питания при этом куда холоднее, что странно. Оперативная память одноканальная DDR4 на 16 гигабайт с частотой 2666 МГц. Интерфейс SODIMM, второго слота нет, увы. Можно только заменить стоковую планку на планку до 32 гигабайт. Но с другой стороны, на то это и супер эконом класс. Накопитель SSD M2 на 512 гигабайт или есть версия с 1 терабайтом, разумеется. Удобно, что всю нижнюю крышку снимать для того, чтобы заменить SSD или планку оперативной памяти, нет необходимости. Можно открутить один болт и открыть крышку, за которой находится память. Минус в том, что крышка снимается очень плохо и есть возможность ее сломать, так что нужно быть максимально аккуратным. По связи поддерживается двухдиапазонный Wi-Fi, разумеется, сигнал хороший, скорость загрузки и выгрузки неплохая. Bluetooth используется в версии 4.2, операционная система в стоке Windows 11 Pro, в стоке даже при выборе русского языка. По невиданной мне причине все равно интерфейс доступен на английском языке. Я лично не устанавливал языковой пакет, но проблем с установкой пакета, уверен, не будет. По производительности и корректной работе устройства есть некоторые моменты, такие как изредка проскакивающие глюки в системе, подвисание рабочего стола и не только, но отмечу, что с обновлениями данные проблемы исчезают или встречаются намного реже. Емкость аккумулятора 4700 мАч, 54 Вт-часа, полный цикл зарядки от родного адаптера питания у меня занял 3 часа, что, конечно, не быстро, но это и не удивительно. За 1 час просмотра видео на YouTube на 100% яркости и 100% громкости динамиков уходит в среднем 35% заряда. За 1 час в легкой игре Super Animal Royale уходит практически так же, как и во время просмотра видео на YouTube, около 35-40% заряда. А PUBG Battleground за 1 час съел 45%. Из-за графического процессора рассчитывать на то, что будет комфортно играть в какие-нибудь игры наподобие CSGO, Genshin Impact или что-то подобное, не стоит. Для игр я не рекомендую данный ноутбук вообще. Перейдем же к тестам. Geekbench 6 OpenCL Score 9006, Vulkan Score 12544, Single Core выдал 1752, в мультикоре 4315, Crystal Disk Mark 8 чтение 546 мегабайт в секунду и запись 444 мегабайта в секунду. Cinebench R23 выдал в многоядерном тесте 3857 PTS, а в одноядерном 1306 PTS. Результат прогонки на автономность в тесте PCMark Modern Office выдал 6 часов 8 минут. Это, кстати, не совсем мрачно. Минусы: USB-C не поддерживает зарядку, нет второго слота под оперативную память, плохо открывается крышка с отсеком для быстрой замены памяти, нет сканера отпечатков пальцев, мало яркости и нет физической шторки для камеры. Цену можете посмотреть по ссылке в описании к видео. Не забудьте подписаться на телеграм-канал скидок, взаимопомощи и мой личный телеграм-канал. В личном телеграм-канале ежедневно 24/7 я обсуждаю с вами новые девайсы. В основном критикую, поэтому если интересна критика и вы готовы подискутировать, милости прошу, буду вам очень рад. Резюмирую. Kia N14 Pro как ноутбук неплохой выбор, который можно использовать для работы, повседневного использования и максимум для легких игр. Плюс за то, что его можно без проблем апгрейдить и то, что он стоит дешевле, чем средневековый смартфон. Всегда переводим стоимость подобных железок в доллары и понимаем, что техника идет вперед, техника становится дешевле, и это хорошо. От меня девайс сюда, подписывайтесь на канал с колоколом. Огромное спасибо за просмотр. Еще раз добра и удачи вам, дорогие друзья.